Привет всем, с вами Алексей Шурыгин и Ваня Кенгуру. Сегодня мы будем друг. поджигать вот это вот. Ну, короче, мы будем сегодня просто делать костерчик. Костерчик. Правильно сказано. Да. У нас еще дровишка. Чё? Ты посмотри, какую ты спичку поджигаешь. Нормально. Давай, ну, ни хрена. Давай еще раз. Две спички. У нас осталось еще 4 спички. Не поджигай их все сразу. И 2 тоже. И чё? Горит? Ау! Чё, обжегся? Да, немного. Сейчас подожгем. Костерчик наш. Мы хотели... Вот пошло разгорание. О, наконец-то. Мы хотели вообще там... Ой-ой-ой, я фонарик закрыл. Мы хотели вообще-то поджечь Вот эту вот штуку. Да, но у нас не получилось. Не получалось. Не а получалось. Сейчас у нас все отлично, все делаем. Костерчик хорошо горит. Если что, мы это сразу потушим. Давай дровишек тащи лучше. Подкладывай дровишек. Сейчас. Сразу большую корягу. Не-не-не, лучше ломай ее. Ой, чё? Костерчик тухнет. Во, молодец, этих вот нужно ложить. Ой, какой костерчик. Да. Тихо, ты тоже раскраска. Ух ты, тёплая. Ух ты, какой хороший костерчик. Ну, ух. Плакем! Прости. Прости. Да чё? Да за раскраску. Да чё, Кстати, так настоящие факела делаются. как будто это фон. Ой, чё? Черт. Давай это быстрее. Ломай, все, туши. Не, еще все. Быстрее. Еще дров. Почти сгорело. Ну вот сейчас подумаем. Может, в следующей серии с папой с моим мы будем жарить настоящие сосиски или... Да я сам могу их пожарить. Купи ты пожарить. Не надо такой большой, ты чё? Подкладывай. Сейчас нас заподозрят. Да не, все нормально, не заподозрить. О, костерчик хороший. Можно было пожарить сосисочки. Да жалко, что сосисок нету. И мы по тайнику там поджигаем все. У меня папа не разрешает это все поджигать дело. Ау! Че, осторожный. Вы гляньте, что происходит. Просто чудо. Что происходит с коробкой? Ну это специальная ткань, чтобы она там сохраняла как бы. Вместо консервантов, по-моему. Ну нет, ты неправильно говоришь. И у нас вот что еще осталось. Да, поджигаем это вообще сильно. Вкладывай. Ложи. Будем стараться большой костерчик сделать. Но, о нет. Не надо, все. Не надо. Сколько у нас там спичек осталось? Мало. Сколько? Штучки почти. Ну правильно. Простите. Простите, господин. Простите, у нас нет. Простите за это консервантность. У нас просто кончились дрова. Ничего, просто притащил. Мальчик. Молодец, тащи. Много. Палка. Ой, чё? Ой.
просто идет чики-пуки. Вот именно. И лишь бы огонь не потух. Ну хотя вряд ли. Хотя все, давайте. И пока. Ванек, Чё? пока говори. Пока. До свидания.